Золотой голос украинского шоу-бизнеса, Олег Винник, представил новый клип «Безумная любовь». Это история о том, что у каждого человека есть свой путь. Временами на этом пути встречаются разные люди, интриги, измены и соблазны. В современном мире очень много амбиций, от которых, к сожалению, страдает любовь. Песня «Безумная любовь» о наших чувствах и действиях. Часто забывая, что счастье находится внутри нас, и отправляясь на его поиски, мы начинаем творить безумные вещи. «Мне бы хотелось, чтобы мы не искали любовь, а отдавали ее», — говорит Олег Винник. Клип очень ироничный, потому что Олег любит посмеяться и поиронизировать над собой и на тему своей популярности. Но суть его заключается в том, что на пути к той единственной, чистой и искренней любви всегда встречаются трудности и перипетии, комментирует идею видеоработы Катя Царик. Любовь может изменить человека до неузнаваемости. Когда любишь, хочется что-то делать во имя любви.